Перше, що запитаю, Чернігівська область так. сьогодні оголосила евакуацію обов'язково з 14 населених пунктів. Давай подивимось, Чернігівщина. Все ж таки, які, які загрози, про що, можливо, знають? Чи це загроза обстрілів, чи, можливо, є загроза якогось руху звідти розширення? Чого два питаємо, чого оголосили взагалі да? звідти евакуацію? Угу. Чернігівщина, ага. Коротше, дивись, я не знаю, але мені здається, що все ж таки прямо про евакуацію. Чернігівщини. Ти, ти впевнена, що це не, не фейк? Ні, ні, це офіційна інформація. з 14-го Це просто. Пункті. Дивись, стоп секундочку, мені здається, щось десь перекрутило, того, що вісьмірка пікова падає. Десь перекручена що, інформація. Бо... Якщо ти мене питаєш, чого так, да, того що шестірки падають. Це про рух саме, про наступ. Але тут весь мірка пікова з сіркою Піковою. тобто, все одно тут є якась дезінформація. Тобто повністю та інформація, яка є в тебе, вона не, е, не дійсна. Давай загрозу по обстрілах подивимось, Чернігівщина. Угу. Давай подивимось краще так. Е -е як ми питаємо завжди, наступний обстріл, що там за туз буде падати зараз? О, давай. Балістіка поздравити до нікого там. Ага. Бубновый туз. Бубновый туз у нас получается запад. Но в прошлый раз, когда обстреливали Житомир, тоже западал бубновый туз. То что же запад получается у нас? Я думала, Житомир то пивнич. Нет, нет. Бубновым тузом падает Житомир. Бубновая мазь. Смотри, первая, первую очередь. Черкасы. Это первое сейчас вот будут черкасы, а дальше после черкас будет бубновый туз, но я считаю, что бубновый туз, но это запад, опять-таки, в прошлый раз был Томер. Повторюсь еще раз. Я считаю, что будет снова Житомир, потому что здесь я падаю, учитывая, что у меня корни есть, ну, связь с Житомирской областью, там про бабушку и так далее. Понятно, почему карты так показывают. Вот. Сейчас давай посмотрим Черниговскую. Чернигов, Чернигов Черниговская область, куда они? Но ну, их, смотри, их в основном интересуют, там, э, тут десятка просто вот выпала с тузом бубновым. Это, э, наверное, все-таки какие-то стратегические объекты. Понял? Потому что если выпало бы просто бубновый бы туз, это тец. Но учитывая, что в Чернигове тут десятка пиковая накрывает, у них там и так проблема серьезная же, правильно? светом, с водой, со всем остальным. Здесь туз бубновый с десяткой падает. Это стратегический какой-то объект. И семерки, что это вообще такое? Ну, я считаю, что это связано как-то с вокзалом. Потому что спрашиваю, что это? И тут падают шестерка пиковая с узоном пиковым. А это типа шестерка пиковая ⁇ это дальняя дорога. Ну, то есть это вокзал. И вот туз христовый сразу выпал, вот смотри. То есть по чернигову будет удар по вокзалу. Туз это баллистика. Маш, давай детальніше подивимось Київ, бо okay. після вчорашніх заяв, ну після П перемовин в приватній резиденції Зеленського і Трампа Путін і Росія вчора ж заявила, що 91 український дрон намагався атакувати його резиденцію на Валдаї. Ну докадів не пред'явила та та -та. Після чого почали попереджати, що Росія готує обстріл з 31 січня до 1-2 ой, з 31 грудня. Перше друге січня, саме по урядовому кварталу. Давай поднимемся. Касательно, касательно рядового квартала предупреждали еще две недели назад. Помнишь, я, я помню, говорила, там да, уже да. падали карты. То есть, оно уже падало. То есть, если падают карты уже заранее, скорее всего, оно уже готовилось тогда. Это просто они, как обычно, придумали причину. Знаешь, сейчас, типа... Для чего? Ну, посмотрим сейчас хорошо. Ну, смотри, касательно локации, тоже шестерка пиковая падает. Вокзал. Ничего не меняется. Тоже мы это предсказывали. Как бы. Вот я недавно была на вокзале, ребенка встречала. Ну, такое по ощущениям. Вот шестерка пиковая сразу. Вокзал. Вот будет у них момент связан с вокзалом. Потом пиковый валет падает. Внезапная баллистика с тузом пиковым. Пиковый валет, пиковый туз. Внезапная баллистика. Резко полетит она вдруг на неделе. На этой неделе, которая будет. Вот. Или вот до конца этой недели, или на следующей неделе резкая баллистика по Киеву полетит. Пиковый валет, вы помните, как проигрывается? Не только что, ничего нет, пустота. Нет. Это еще иногда внезапно. Вдруг ниоткуда не ни возьмись, баллистика прилетела, только тревогу включили, понимаешь? Вот смотри. Вот это будет вот так, вот внезапно. Семерочки, десяточка. Я считаю, что нам карты показывают праздники. И скорее всего, может быть, там где-то плюс-минус к Рождеству. Семерка, 7 января, это Рождество, не забываем об этом. 6, 7, да? Ну, ты понимаешь, да. Мы... Я просто еще днюха у мамы там 7 числа, и я считаю, что у нас в Украине празднуют все все равно 7 числа тоже. Ну, блин. Короче, и да, действительно, король пиковый падает. Вот, король пиковый это рядовый квартал. Вот, смотри, вот король пиковый. десяткой падает. Да. Действительно. У них, короче, сейчас на празднике такое Меню роскошне понял, лакшері меню. Відь по стратегічним об'єктам, по, е... по урядовому кварталу і так далі. На праздники. Це буде Правильно. якась масована атака, де кілька міст, чи будуть точково бити, от коли знаєш, вони масово одне місто атакують. Я думаю, сначала будет обстрел баллистика какой-то, а позже будут пушки уже. Ну, мне кажется, сначала будет точечно-баллистическая -баллист, такая -то атака. Точечно как-то сначала, а потом уже пушки. Потому что тушки накрывают запад здесь. Пиковая десятка накрывает Бубновый Туз, смотри, видишь? І що також і для Києва приготовили лібалісті, скоріш. Успіхово падає. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так настає більше. Дуже вам дякую.